сука, странный человек. Когда сказали, что пора и тачку покупать, я думал, целый век он будет что-то подбирать. Спустя буквально месяц вижу, как Олежа был в машине, едет, прицепил блатной какой-то номер. Кричу ему, Олег, и что это за тачка, дядь? Тогда с ней орал на пол района, камеры 3-5. Сказать, что был я в шоке, это словно промолчать. Ведь у флексера Олега есть камеры 3-5. Вещи делают японцы, едут запад покорять. Теперь Олежа люто флексит в камеры 3-5. Но ветру ведет опять, жестко сели 3-5. Все передние, все шины едет, их уже менять. Залогинился на тюбе, под обзором написал: камеры это так надежно, на твой бимер я плевал. Камеры 3-5, у камеры 3-5. Любви достойна только мать и камеры 3-5. Камеры 3-5, у камеры 3-5. Любви достойна только мать и камеры 3-5. Рассыпаться в сантиментах. Знают все давно, что камри это пушка-гонка. После камри в других тачках чувствуешь себя неловко. Это фити-фити-кити, кузов камри 3-5. У нее плохого даже нечего сказать. Все суки выкупают, сразу ты предприниматель. Если видишь его в камри, сука, он твой наниматель. Я твой неприятель, я твой покупатель. У меня багажники, стволы и битый дядя. Базарик кучерява будешь, когда я скажу. У меня много сна, и ты залей, я подожду. Поехали на свитики, зарубимся с тобой. Не вздумай мне отказывать, не жертву головой. Мне ничего не стоит тебя быстро размотать. Не забывай, мы двигаемся в камере 3-5. Камри 3-5, камри 3-5. Любви достойна только мать и камри 3-5. Камри 3-5, камри 3-5. Любви достойна только мать и камри 3-5. Камри 3-5, камри 3-5. Любви достойна только мать и камри 3-5. Йо, камри 3-5, камри 3-5. Любви достойна только мать и камри 3-5. Камри 3-5, камри 3-5, камри 3-5. Любви достойна только мать и камри 3-5. Камри 3-5, камри 3-5. Любви достойна только мать и камри 3-5. Камри 3-5, камри 3-5. Любви достойна только мать и камри 3-5. Откидай вверх из башки. Изумрудный цвет. 3, 4, 5. Все купер в гаяр. 6. Мои ребят горят, когда заднарят. Я гоню. Мимо спален, прилетают дамы, капитаны тихо пали, капитан любит бабки, а дамы гоним мотор. Найду кому звони, да это мы. Слава Мерлоу и Моргенштерн забрали за альбом «Легендарная пыль» 22 платинового диска. Это единственный русскоязычный альбом, в котором каждая композиция удостоилась платиновой сертификации. Я гоню!